Жаркое солнце пробивалось сквозь мутное окно старого автосервиса в пригороде Хейвена. Воздух был густ от запаха масла и ржавчины. В углу стоял старый грузовик, мертвый, облезлый, будто забытый всеми. Вокруг него толпились мужчины в комбинезонах. Кто-то курил, кто-то лениво щелкал семечки. Смех, грубые шутки, разговоры в полголоса. Но разговоры стихли, когда в цех вошла Мира, стройная девушка с собранными в пучок волосами и решительным взглядом. «Ты серьезно думаешь, что справишься?» — хмыкнул один из механиков. «Девчонка у двигателя, смешнее не придумаешь», — подхватил другой. Мира не ответила. Она просто подошла к машине и открыла капот. Пахнуло старым маслом, горячим железом и временем. Она провела ладонью по металлической крышке, аккуратно, почти нежно. Ее глаза сузились, будто она слышала, как мотор шепчет. «Смотри, сейчас гайку уронит», — пробормотал кто-то сзади. Но девушка будто не слышала. Она достала инструменты и уверенно взялась за дело. Ключи щелкали, болты крутились, движения были быстрыми и точными. В ее руках все оживало. Поначалу мужчины смеялись, но смех стал глохнуть. Вскоре их разговоры превратились в тишину, ту самую, когда инстинкт подсказывает, что ты недооценил кого-то. «Эй, она что, и правда знает, что делает?» — выдохнул молодой механик. «Да ну, просто везет», — буркнул другой, но в его голосе уже не было уверенности. Мира вытерла лоб рукавом, опустила инструмент и тихо сказала: «Ну что, момент истины». Она села за руль, повернула ключ зажигания. Мотор закашлялся, издал глухой скрежет. Мужчины ухмыльнулись. Но через секунду цех взорвался ревом. Грузовик ожил. Ровное, мощное урчание заполнило помещение. Пол под ногами дрожал. Мира выключила двигатель, вышла и не спеша сняла перчатки. «Ну как, парни?» — сказала она спокойно. «Все еще думаете, что женщины не умеют чинить?» Никто не ответил. Кто-то отвел глаза, кто-то неловко переминался с ноги на ногу. Мира улыбнулась краешком губ и прошла мимо них, оставив позади запах горящего масла и тишину, густую как дым. Снаружи солнце резало глаза. Она вдохнула воздух свободы, почувствовала под пальцами прохладный металл грузовика и прошептала: «Я могу все». И больше никто не посмел усомниться в этом.